знаю, как в камеру слышно, нет? Вот стучит, когда... Мелкие-мелкие такие, тык-тык-тык-тык-тык. Когда по мелким кочкам едем. Вот купил трубу. Сейчас едем в гараж. Будем делать. Ну а так вроде ничего, когда по асфальту по ровному едешь, вроде и не беспокоит. Ну по мелким кочкам, конечно, неприятно, особенно есть такая щебелка такая с крупным зерном. Сейчас, может, в процессе еще будет слышно. Не, ну здесь на таком асфальте обычно не слышно. Недавно ездили на автокросс, там дорога была засыпана вот такими камнями. Не знаю, желание было выйти из машины и пойти пешком. Я думаю, я точно там оставлю что-нибудь. Вот, слушайте. Сейчас было слышно хорошо. Ну, в общем, все знают причину. Вот сейчас тут попробуем. Слушайте. То есть, ну, представляете, кто рейку видел, знает. Сейчас попробуем. Начитался в интернете, насмотрелся видео. Не знаю, сейчас будем делать, будем испытывать, работает это или нет. Так, друзья, заехал в гараж. Поснимал все, подразобрал. Сейчас хочу вам размеры сказать, потому что я искал точные размеры вот той внутренней втулки. Самой рейки, самого вала. Так что в интернете я толком так и ничего не нашел. Так что кому интересно, я вот сейчас вам наглядно покажу. Потому что если кто захочет, может быть, у токарей будет точить, там можно из эбонитовой втулки. То есть вот это расстояние внутреннее самой рейки получается 38,8. Ну пусть будет 39. Сейчас вал вам покажу.
Так, вот он вал. Вот этот вал внутренний, он идет 26. Ровно 26. Потому что у меня есть кусок трубы, но я его тоже мерил. Вот он как раз 20, 25. Так, 25. И 9 десятых. Ну, почти 26. И вот ее одеваешь на вал. Она очень плотно прям садится. Прям вообще, прям вот садится, но очень-очень туго. Так что, не знаю, внутрь, может быть, точну чуть-чуть, подсрезать. Ну, я точну, я уже установил. Я просто вам, чтобы вы размеры знали. Внутренний 26, это вот вал 26. Наружнее 38,8. Эта труба получилась у меня 40,5 десятых. То есть, и смотрите, еще какой момент. Я когда длину вот эту я делал, вот у меня сейчас она стоит. Сейчас я уберу вам. Длину самой втулки я сделал 63. Сейчас. Не знаю, почему 63. Посмотрел в интернете. Раз, два, три. Там кто-то делал, вот она 63. Ну, я думаю, да, я сделаю 63. И что самое главное, я вам хотел сказать, длина 63. И самое главное, сама... Сама рейка, вот эта, я так понял, она идет чуть-чуть под конус. То есть здесь вначале больше, там меньше. То есть когда будете втулку обтачивать, я сейчас вот обтачиваю ее, я немножко вот эти 63 у меня было, я с одного края вот делал, стачивал меньше. То есть где-то больше половины. Вот она 63, вот так я где-то стачивал под конус. И все, и туда пробовал, смазки туда засунул. Здесь чуть-чуть подсточил вот такой фрезой. Если что будет делать, сейчас покажу. У меня нет токарного станка. Я сходил, купил. Вот такая фреза. Их набор продается по дереву. Она металлическая. Вставил ее в дрель. Зажал дрель, включил дрель. И вот такими способами по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть пробовал, вставлял, вернее даже забивал вот такой трубой. Трубу такой вот нашел через колесо. То есть вот так вставлял, туда вставлял ее и забивал. Если совсем прям не идет, то знаете, да, как вынимать. Я брал, у меня вот такой шестигранник. Туда его вставляете внутрь, цепляете руль, убираете рейку туда до конца. Даже одному можно. Шестигранничек нащупали, где вот он или опустили. Все, оставили так. И руль выворачиваете, и он его аккуратненько вытолкнет в втулку. И все, и заново там обрабатываете дальше, пока вот эффекта не будет такого, вот, как у меня получилось. Сейчас вот все соберу. Песок. Сейчас все соберу. Поставлю.
Смазочки еще чуть туда засунул. Ну сразу говорю, руль туговат стал. Но электроусилитель как бы справляется. Ну, туговато. Ну это я думаю, если я только поставил, сейчас она немножко подотрется, подобработается. Может я просто мало снял внутри. Ну я снял чуть-чуть. Потому что он очень плотно садилось. Пришлось чуть-чуть снять. Так что сейчас одену пыльничек, набью еще смазочки, одену. Так, ну все собрал. Сейчас попробуем прокатиться. Ну так руль туговат стал. Ну все равно гидроусилитель справляется как бы. Никакого усилия нет. Ну в смысле, ну так назад тоже возвращается. Не пойму, что ты бежишь. Ну, звука как бы в рейке уже нет. Не то что. Но ему еще надо подразработаться, потому что я только поставил, только смазал. Ну, звука уже нет, рейк уже так. Уже она так не стучит, даже по мелким щебенке, по мелкой едешь. Потому что даже по кочкам она не стучала. А вот именно надо было щебенку, камни, чтобы вот вибрация была. Сейчас, я не знаю. Ну, руль туговат стал, мне кажется, правильно говорят. Он не то, что подзакусывает, а вот он. Ну, это может подразработаться. В принципе, как вариант, чтобы если вы вот видели, какие у нас здесь катакомбы. Это у нас такие дороги. Самое вот испытывать подвеску. Не, звуков нет. Вот сейчас проехали. Сейчас должен был характерный быть стук. Ну вот в принципе сейчас подразгонимся. Как вот по трассе. Ну так, в принципе. Блять, я вот подозреваю. Не, блядь, друзья. Туговато с рулем. Непривычно, на большой скорости будет неприятно. Что-то вот как будто все равно его держит. Блять, опасно будет, так вот 120 поедешь. Ну это еще, это надо сейчас, я думаю, дня 3 покататься. Просто у нас тут первый снег выпал. Ну стуков уже нет, это смотрите как. В принципе, нам нужно было стук убрать, а уже вождение это уже последствия такие. Ну, все равно. То когда ты подруливаешь, чик-чик-чик-чик,
я думаю, это все привыкнет к этому. Держит она все равно. Руль, конечно. Главное, что стук пропал. Мы добились того, чтобы пропал стук. Но управляемость, конечно, ухудшилась. Как-то даже страшновато. И то это 60-50 километров. А если будешь сотку ехать по трассе? Ну, в принципе, по прямой, если. Она может это. Для маневра-то она особо может. Ну вот тут еще вот. Попробуем сейчас. Ну стук, все, вот он пропал. Стука нет. Вот, хоть поскочи на ней. Все, тишина. Ну, управляемость сразу говорю. Ну, это как вариант. Это чуть-чуть вот где втулку внутрь. Ее чуть-чуть подрасточить, чтобы она посвободнее ходила. И я думаю, что такого не будет, потому что... Да я думаю, что дня 2-3 разработается. И... Так что я думаю, что еще на пару лет, я думаю, хватит. А то мне диагноз поставили в автосервисе. Ну что, говорит, до весны, а там, говорит, рейку менять. Так что, ребят, как вариант, вот, смотрите сами. Ну, стук пропал, это однозначно. То, что мы хотели добиться. Это уже какие-то второстепенные какие-то, я не понимаю, что это, что колесо прикрученное. Ну, в общем, вот такие итоги. Итог подведем. Что мы сделали? Мы сэкономили 5000 рублей. Это... Нет. 5000 сама рейка и поменять ее 1002. Ну, считайте, 1007 сэкономили. Я думаю, еще на пару лет хватит. Так что всем пока.